Утром побили стюарда. Да, то есть, это снято все на камеру. Стюард подал в милицию на того человека, кто его бил. То есть это как бы тут вообще тут вопрос даже не в плоскости футбола. И клуб, и там арена, там, они тут никак не задействованы. Я вас уверяю, вот этот стадион, он самый безопасный во всей Украине. Я вот вам гарантирую, понимаете? Тут какие тут, какие тут меры тут уже можно принимать? Тут, тут 500 камер висит со всех сторон. Понимаете, кого тут? тут э, Ультрас были, идея это, как его... Сказали, что нас там кто-то пытается ущемлять, больше он болеть не будет. Все на этом. Мы с ними не встречались? Я им сказал, ребята, я переговорю с милицией. Если там есть какие-то вещи, которые за кадром, которые мне непонятны, я попытаюсь их выяснить. Я встречался с милицией, проговорили все вопросы. Они сказали, у нас никаких вообще никаких трений, у нас никаких претензий к ультрасу, пусть занимаются, заболеют, все. Ультрас не верят в милиции, но я же я не нянька за ними ходить. Люди, которые приходят в Ультрас, они изначально должны понимать, что есть в их движении какой-то риск. То есть есть вещи, которые вот на чашу, в чаше стадион. Это за, это за это я отвечаю, да? Там, при выходах я могу отвечать. То есть, а дальше-то что мне, как мне? Вышли. С другой стороны, ну что, милиции нечего делать, бегать за вот этими пацанами малолетними. Ну, куда им бегать? Что, кого их, Кому им. Они что там, убили кого-то там, я не знаю, зарезали кого-нибудь. Вы что думаете, у милиции больше нечем делать, как заняться вот этими нашими 200 человек, которые поддерживают команду? Стоит? Вопрос в том, что если вы такие активисты, если вы так любите команду, то ее нужно поддерживать. А то, что сейчас происходит, ну, они даже на футбол не ходят, насколько я знаю вообще.